Приходят за мной полицаи, садят меня в бусик, меня проводили в Казахстане и не встретили в Германии. Просто потерялся. Настолько дикая зубная боль была, чтобы немножко отвлечься, я просто бился головой. Но никакую таблетку мне никто не давал. Я не мог понять, неужели это жалко. Пока они отвернулись, я нагнулся под шлагбаумом и пошел. Сейчас нас здесь точно арестуют. Потом это дело обнаружилось, потому что они подумали, что я не похож на человека 53-го года рождения. А у меня, знаете, у меня такой осадок появился неприятный. У нас первой любви с первого взгляда не получилось. То есть, вообще просто никак. Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале «Жить в России». Сегодня для вас обещанный ролик о том, как я когда-то уезжал в Германию. Я надеюсь, что эта история будет интересная, что вам понравится. Так что, если она вам понравится, в конце видео поставьте, пожалуйста, лайк для продвижения нашего канала, чтобы многие переселенцы еще увидели это видео и смогли бы узнать о реальной жизни в России, потому что мы живем здесь с 2011 года и ни разу не пожалели, что мы переехали сюда, в Россию. На нашем канале есть много видео, в которых я рассказываю, где мы жили. Это наша третья область. Живем мы сейчас в Белгородской области. До этого жили в Калининградской и немножечко в Калужской области. А сейчас мы ради вас выехали на одно из наших 4 озер, которые находятся в пределах нашего села, и решили снять для вас это видео. Итак, друзья, моя история. В 1995 году мои родители получили вызов в Германию и по немецкой линии отправились туда. Дело в том, что документы мы подавали все вместе, но мне пришел отказ. По той причине, что когда-то, когда я получал паспорт советского гражданина, я записался русский. Мама моя русская, отец немец, я взял национальность русский. Что из этого получилось? Когда подали документы ушли в Германию, немецкое правительство осмотрело документы, увидело этот момент, что когда я выбирал национальность, я выбрал национальность русский. Они сказали, раз вы русские, значит вы и оставайтесь тогда жить с русскими. Вот примерно в таком формате мне пришло письмо. Хотя в номере я был, в вызове почему-то меня уже не вписали. То есть для переселенцев существовал определенный номер. Обычно так люди говорили. Нам дали номер. Все, это уже значило, что скоро будет вызов. Вот. Потом было время, когда люди получали свой вызов и имели возможность уехать. Когда нам пришел вызов, то в этом вызове меня не было. Какие мысли у меня были по этому поводу? Оставаться одному в Казахстане. 95-й год. Родители уезжают, братишка уезжает, то есть я остаюсь абсолютно один. Зарплату нам тогда не платили, последние 6 месяцев я не получал зарплату. И как-то изменить эту ситуацию тоже не представлялось возможным. То есть, куда ехать и что делать. То есть своего жилья у меня не было, мы все продали, потому что мы намеревались уехать. И, в общем, в такой ситуации я оказался. Но прежде чем мы продолжим, небольшая рекламная пауза. Сегодня я хочу рассказать вам про вот такой прекрасный аппарат. Он называется ультразвуковой увлажнитель воздуха от фирмы Oberhof. Снимаем крышку. Вот такой бак для воды. Заливаем водичку. Воду я использую фильтрованную. Все кнопочки у нас сенсорные. Сейчас, друзья, влажность выставлена 65% и температура воздуха в комнате 22 градуса. Аппарат работает в автоматическом режиме, и как только влажность упадет на 5%, то он автоматически включается и снова начинает распылять мелкодисперсный пар. У данного увлажнителя есть возможность выставить таймер. Добавляете сколько вам нужно, 11-12, и снова переходите на 0 часов, то есть отключаете таймер. При включении автоматического режима на экране появляется буковка А. Блокировка от детей. Ни одна кнопка не работает. Регулировка уровня пара. Здесь шкала из 9 вот таких полосочек. 3 полосочки – это первый уровень. Все логично и понятно. Максимальный выброс пара. Теперь регулировка влажности. 45%, 50%, 55%. Вы видите, что добавляется сразу по 5%. Максимум 90%. Короткое нажатие этой кнопки позволяет установить желаемый уровень нагрева пара. А также можно переключаться с функцией нагрева на охлаждение. Первый режим, второй, третий. И снова 0. При нажатии кнопочки Sleep мы с вами переходим в спящий режим.
После установки спящего режима увлажнитель автоматически переключается в режим охлаждения и распыления с наименьшим количеством пара. Приятным бонусом будет функция ароматизации. Отсек ароматизатора находится сбоку. Вот сюда мы капаем 8-10 капель эфирного масла и просто вставляем назад. Теперь пар будет ароматным. Если увлажнитель стоит около стены или какой-то мебели, то вы направляете лопасти в другую сторону. Для удобства пользования предусмотрен замечательный пульт управления, и вы можете, не вставая с кровати, ночью включить или выключить увлажнитель. В комплекте к прибору идет паспорт аппарата, а также несколько сменных фильтров. Увлажнитель воздуха от фирмы Oberhof – это правильное решение. Ссылка на сайт Oberhof будет внизу под видео, а также в описании данного ролика. Итак, мне пришел отказ, родители уезжают, мы делаем проводы, все празднично, все радостно, они уезжают в Германию. Итак, они уехали, я остался. Через примерно недели 2 звонят родственники и говорят: стул рядом? Я говорю: рядом, садись, чтобы не упал. Я сел, и мне говорят: на тебя есть вызов, то есть все нормально, приедешь и все будет хорошо. Я начинаю собирать документы, и получается так, что моего паспорта тоже нет, просто нет дома. Оказывается, по ошибке родители, уезжая в Германию, увезли мой паспорт. Вот. Тут, значит, человек гнал машину из Германии в Казахстан, и он захватывает с собой, значит, мой паспорт, привозит его. Я покупаю билет и из аэропорта Алматы улетаю в Германию. Первый город, в который я приехал, это был Франкфурт на Майне. И в аэропорту Франкфурт на Майне меня никто не встречает, и меня не пропускают за шлагбаум. Значит, там такой маленький был шлагбаум, показываешь там паспорт, документ, аусвайс, не знаю, что там, уже не помню. И он открывается, ты проходишь. Следующий человек проходит контроль, открывается, он проходит. Я подаю документы и не прохожу, потому что, по какой причине, в общем, я сначала не понял, просто меня не пропускают, говорят в сторону, я не понял, думаю, ладно. И, в общем, весь наш рейс, весь самолет пропустили, все прошли, а меня не пропустили. Не пропустили еще одного человека, его отвели отдельно. Потом, позже мы с ним познакомились, он рассказал о том, что его вообще там раздели до трусов, в общем, сняли отпечатки пальцев, и, в общем, он вообще не мог понять, в чем дело. В общем, его так прям серьезно это остановили. Вот. А я просто ждал, и я что-то растерялся тут, и меня спрашивают: может, телефон родственников есть? А у меня все, получается, все... записная книжка, все, что было, я не в кармане это все, а все в сумке, в бауле. Вот. И, в общем, в этом бауле, а этот баул у меня буквально там в 5 метрах вот здесь за этим шлагбаумом. Я начинаю им что-то объяснять, они ничего не понимают, все же по-немецки говорят. Я же немецкий там в школе учил, я, естественно, это все забыл. Никак объясниться не могу. Пришли, значит, 2 казаха, 2 представителя Казахстана, и говорят: не переживайте, сейчас мы все переведем, сейчас все будет нормально. Ну и, значит, они выслушали немца, немец говорит: сейчас тебя отправят домой в Алмату. Я говорю: в смысле, как, почему, по какой причине? Ну, причина в том, что тебя никто не встретил, а у тебя денег нет. А еще такой интересный момент, когда я стоял, мне сказали: отойди в сторону и покажи, что у тебя с собой есть, сколько денег. Я показывал, значит, свой, достал свой там портмонет, что там было у меня, портмонет, наверное, был на тот момент. Достаю, там у меня было что-то $200 и 100 марок, или наоборот, я уже не помню. Я показываю это все. Он посмотрел так и головой помотал. Я думал, взятку, что ли, хочет взять или что. То есть я думаю, зачем ему деньги мои, чтобы пропустить меня. Вот. Ну и, в общем, меня не пропустили. Я стоял там 5 часов. Ну, как 5 часов? Не совсем. Я стоял, конечно, там, потому что я подумал, тут, короче, объясниться не могу, они ничего не понимают. Никто ничего перевести не может, ничего объяснить никак не могу. Они мне что-то говорят по-немецки, я им что-то говорю, они русского не понимают. То есть мы друг друга понять не могли. И что я решил? Я думаю, да я сам сейчас пройду, там наверняка меня кто-то на выходе встречает.
Вот. А причем одна бабушка там была, русская немка, и она говорит, скажи, я переведу. Я сказал, как бы, ну, пусть объявит, может быть, меня кто-то встречает. Пусть скажет, такая-то фамилия, вот он стоит здесь, и это объявит. Но они не захотели делать объявление. Почему, не знаю. Ну, и я стоял, потом думаю, не, короче, все проходят, смотрю, я понаблюдал, как все это проходит. Думаю, главное пройти мне этот первый шлагбаум, а дальше я пройду. Вот. Ну и, значит, пока они отвернулись, я нагнулся под шлагбаумом и пошел вперед туда. Длинный коридор, а аэропорт во Франкфурте на Майне, это самый большой в Европе, насколько я знаю, аэропорт. Вот. И я прошел туда, смотрю, дальше еще стоят два пограничника и проверяет всех. Каждый идет, им что-то показывает, и они, значит, ну, кивают головой, проходи. А у меня ж ничего нет, думаю, сейчас меня остановят. Я тоже смотрю, они что-то, смотрю, мужичок идет, что-то с кармана раз показал, и это. И я жду, когда он на меня будет смотреть, я на него глянул тоже, ну, сирена. И достаю, типа, тоже документ какой-то, он глянул и отвернулся. И они вдвоем с ним разговаривают. И я прошел, так как меня не проверили. Вот. Дальше была третий пункт досмотра, типа того, что-то, как это назвать. Вот. Ну и на этом досмотре там уже чисто формально это все было. И вот вы знаете, открываются вот эти двери, я выхожу на улицу, вижу, стоит кабриолет, ходят люди, ну, вообще не похожие на нас. Ну, я сразу заметил, что они вообще, ну, по-другому выглядят. То есть вот этот искусственный загар, ну, бабушки совсем по-другому как бы одетые там, и, ну, вообще другие люди. Во-первых, ну, кабриолет. У меня вообще ощущение было, когда я туда шагнул из аэропорта, ощущение такое было, что я шагнул в кино. Вот просто через экран перешагнул, и я попал в кино. Ну, в общем-то, я огляделся, я понял, что это абсолютно чужой мир, я в нем сейчас просто заблужусь, я просто, ну, потеряюсь, и у меня и деньги-то, ну, как бы денег мало, а документы у меня там остались, я сейчас просто, ну, мне некуда деваться. Что делать? Я думаю, да пойду, наверное, назад, может, там решится как-то это все дело. Ну и вот, значит, я иду обратно, прохожу вот этот вот третий контроль, подхожу ко второму, где эти два пограничника немцы стояли. Здоровый мужик такой, выше меня, наверное. Вот, я подхожу к нему, он, значит, показывает, а он мне говорит, аусвайс. Я говорю, ну, нету по-русски. Он говорит, аусвайс, ну, все, нельзя, типа, проходить, аусвайс. Паспорт. Я говорю, ну, нету. Короче, nine, короче, ему говорю. Он, короче, все, нельзя туда проходить. Я думаю, да как же тебе объяснить-то? Я ему говорю, я Казахстан пролетел, короче, ему объясняю 2-3 раза. Он такой, вроде что-то начал понимать, меня взял и повел туда. Когда он меня туда привел, то тот немец, мимо которого я шмыгнул, проскочил. Ну, я был молодой человек, да, я поэтому такой маленько был. В общем, я, ну, понятно, что нарушил, как бы проскочил, и все. Проскочил, потому что думал, меня сейчас там встретят, все объяснят, все будет понятно. Вот. Но в Германии там очень строго там, с этими всеми законами, там все это, ой, там. Поэтому, ну, не так, как в Казахстане было. Подводят меня к нему, ему объясняет, что-то рассказывает, значит. Тот смотрит на меня, на паспорт, он уже понимает, что он меня задержал, а я уже там оказался. Как он начал ругаться? На меня сначала поругался. В общем, остался я снова стоять на своем старом месте, ждать. Ждал, прошло 5 часов, и меня депортируют назад. Когда пришли вот эти представители Казахстана, 2 казаха, я говорю, ребят, объясните то. Они говорят, да, ну, да, нормально, все, сейчас поедешь домой, бесплатно, не переживай. Я говорю, дело не в том, что бесплатно, я говорю, и были бы деньги, я не дал бы. Просто понятно, что дома лучше, но я же приехал как бы вроде бы насовсем сюда, и меня должны встретить, и вроде как все должно быть немножечко иначе. Они говорят, не-не-не, все, назад сейчас поедешь. Приезжает, значит, приходят за мной полицаи, садят меня в бусик, и в бусике Volkswagen T4 мы едем по взлетной полосе прямо к самолету. Поднимаюсь в самолет, значит, меня туда проводили. Захожу туда, а там уже этот Коля сидит, этот вот мужичок, который тоже
был депортирован. И все, и мы летим. Мы летели туда 6 часов, там 5 часов ждали, и обратно летели 6 часов. Прилетаем назад, и он говорит: сейчас нас здесь точно арестуют, задержат. Я говорю: да перестань, ты так не говори, так не пугай. И на самом деле, когда мы прилетели, выходим из самолета, спускаемся с трапа, его задерживают. Ну и я подхожу, как бы, чтобы это дело разрулить, оправдать его, там, ну, защититься за него. Они говорят: о, вот и второй, давай, иди, и ты с нами, айда. И нас, значит, посадили в машину и повезли. Пограничники арестовали нас, и мы уехали вместе с ними. Значит, нас посадили там в комнату, определенную камеру, ну не камера, это комната задержания, там даже решеток не было, на 2-м этаже в аэропорту города Алматы. Вот. Ну и все, как бы нас задержали, сидим там, сидим, вызвали нас на допрос. Вот. Ну а когда на допросе узнали, что мы ничего не натворили, ничего не совершили, никакого там злодеяния в Германии, они не могли понять, почему нас отправили назад. Но дело в том, что пока мы летели, буквально там во время нашего полета был издан вот этот вот указ: если тебя никто не встречает, и у тебя нет достаточной суммы денег на проживание, а я ехал по туристической на месяц. Да, по гостевой я ехал, да, я по гостевой визе на 3 месяца ехал. На 3 месяца надо было иметь 420 умножить на 3, 1260, да, если не ошибаюсь, евро, марок немецких на проживание. У меня этих денег не было, поэтому они посмотрели: ну, ему жить здесь не на что будет. Я говорю: ну, как бы, через переводчика, меня должны встретить. Ну, все, никто не пришел, значит, никому не нужен, жить не на что, пойдешь воровать, в общем, назад. В общем, за эту ночь, это был вечер, ночь, нас водили в милицию, нас водили к пограничникам, те опять отводили в милицию, милиция опять отводила к пограничникам. В общем, ребята, было все это, ну, очень неприятно, я ничего не мог понять. В общем, есть там еще кое-какие детали самой этой истории, но я уже это все упущу, уже не буду эти все тонкости рассказывать. Получается, что меня проводили в Казахстане и не встретили в Германии, просто потерялся. Ну, в общем, к утру пограничники нас отпустили, сказали, что все нормально, поставили печати, отдали паспорта. И я подошел к таксисту, спросил, сколько будет доехать до моего города. Он что-то зарядил такую сумму, что на самолете Як-40 было дешевле, намного прям дешевле. Естественно, я купил билет на самолет и полетел на Як-40. Это были 90-е, и на Як-40 мы летели как в троллейбусе. Но я сидел, у меня сидячее место было. Некоторые люди летели вот так стоя, держались за поручни в самолете. Просто интересно, да, такие события вспоминаешь жизненные. Через 2 недели, если я не ошибаюсь, я снова улетаю в Германию. Опять покупаю билет и улетаю. В общем, я, конечно, поехал в бюро путешествий, там разбираться, почему, что не так. И они там всех на уши подняли. В чем дело, почему наш турист вот вернули, там, что, в чем дело, в общем. Ну и, в общем, моим родителям в лагере в Германии сказали: если он приедет, ваш старший сын, то он здесь может остаться вместе с вами. Если он не приедет, то он сюда уже и не приедет один. Ну и вот поэтому я решил приехать, потому что одному оставаться как бы, ну... Вообще идея у нас и желание было большое уехать в Россию, но на тот момент у нас не было денег, и родители об этом говорили, то есть мы просто, говорят, себе даже жилье сейчас там не купим, где в нормальном каком-то даже месте, даже в деревне у нас не было бы денег. На тот момент мы продали дом, в котором жили, который оставили нам родственники, мы продали его за 2000 марок. Это 1000 евро, а 1000 евро это сколько? 100 тысяч рублей. Ну, вообще, вы сегодня не купите на эти деньги, наверное, жилье. Вот и все, как бы. И считалось, что мы хорошо продали, потому что люди, многие просто закрывали на замок свои дома, квартиры и уезжали в Германию, потому что не могли продать. Ну, в общем, через 2 недели я опять через Алмату улетаю, в этот раз уже в Бонн. Бонн-Кёльн аэропорт называется. Вот, я прилетаю туда, там меня встречает тетя. Она меня встретила, провела, мы с ней шли по Бонну. Она мне показывала: смотри, говорит, какие вот здания, какое все вот архитектура, готика. Вот смотри, какое все красивое. А у меня, знаете, у меня такой осадок появился неприятный, негативный от того, как Германия в первый раз
меня встретила, и мне как-то она сразу, у нас с первой любви, с первого взгляда не получилось. То есть, ну, вообще просто никак. И я не знаю, я шел, смотрел на Германию. Ну да, что-то новое, ну что-то интересное, ну что-то такое как бы необычное. Но чтобы восхищаться там, не знаю, там, любоваться этим. Не, мне эти здания вообще не понравились. Они какие-то черные, облезлые, старинные вот эти дома. Мне не понравилось. Честно, вот мне не понравилось. Я вам говорю, как есть, как было у меня. Может, кого-то восхитило это. Частный сектор, да, там, где вот домики, там аккуратно как-то, там цветочки, вот это все вроде красиво. Ну, а так вот, это вот город, там, центр, любой город взять Германии, да, старый город, ну, они все, наверное, одинаковые. Не знаю, мне такое не нравится. Ну и вот, приехали мы, она меня отвезла на поезде, у нее машины не было, она отвезла меня на поезде в лагерь во Фридланд, там были мои родители, и, в общем, там мы 2 недели жили. 2 недели была у меня зубная боль страшенная. Понятно, я приехал типа в гости, и меня еще пока там не оформили, мне никто не давал больничную вот эту карточку страхования, никто не давал. И, естественно, я не мог даже просто получить таблетку обезболивающую. 2 недели боли зубной без обезболивающего, да. Помимо этого, от этой еды, которую я там поел, начиная с самолета, у меня расстройство желудка. У меня полностью негативный опыт в плане приезда, когда я только-только приехал. Но вот мне вот так вот Германия увиделась, так она запомнилась. Да, мы гуляли там с ребятами, с пацанами познакомились, мы гуляли по Фридланду, смотрели, что-то они там нам рассказывали. А где все люди? Мы вышли в Фридланд, 8 вечера, они говорят, все спят. Я говорю, как спят, 8 вечера? Да, говорит, они все спят, все, они в 8 часов спать ложатся, говорит, они в 4 встают. Как так? То есть, да пусть бабахает, пускай уже, столько вырезать потом. В общем, друзья, сегодня немножко шумно, я надеюсь, вам это не мешает смотреть наши видео, но вы знаете, что мы живем в приграничной зоне, поэтому у нас это нормально. Друзья, поменял я локацию, потому что ветер холодный, надо было кепку одеть, немножко задувает. В общем, 2 недели, друзья, зубной боли, это было конкретно. Помню, как сидел на кровати, у нас были такие 2-ярусные кровати, или 3-ярусные, по-моему, даже, нет, или 2, уже не помню. Сидел на кровати и просто головой об стенку стучался, потому что это все сыграло, наверное, такую решающую роль. Знаете, я согласен, что порядок, он нужен, и это все вроде как неплохо, да, как в Германии говорят, Ordnung muss sein, это все хорошо и неплохо, но вы знаете, опять же, семья Гризбах, да, допустим, мы сейчас возьмем, семья немцев, которые приехали в Россию, у них не было вообще ничего, никакой страховки у них не было, и им оказывали медицинскую помощь, то есть вот эта человечность, она все равно, она выше, чем вот этот Ordnung, она выше, чем вот это вот правило. Болит у тебя зуб? Сам виноват. Надо было зубы чистить. Надо было следить за зубами. Ну, то есть, как бы, ну, вот так вот. Я не мог понять, почему мне не дадут таблетку. Ну, неужели это жалко? Но каждая таблетка под учетом. Если ты, не положено, значит не положено. И все, мучайся. Слава богу, хуже ничего не было. Так крякнул бы вообще там и все. Мне сказали, 3 месяца вам не видать никакой медицинской страховки. И, в общем, это было невозможно, потому что у меня, потом я когда к зубному попал, он говорит, как вы не только кушать, как вы вообще жить могли? Жить просто. Я говорю, вот так вот жил, то есть через переводчика говорил. То есть он говорит, у вас вот так вот зуб, стенки, и просто нерв вот так вот открытый, телепается. Вот так вот было. Ну и да, как бы терпел. Ну да ладно. Потом, значит, я взял карточку другого человека, я пошел, и мне сделали зубы. Потом это дело обнаружилось, меня пожурили, сказали, ай-яй-яй, как нехорошо, как нехорошо. Потом это дело обнаружилось, потому что они подумали, что я не похож на человека 53-го года рождения. Я был молоденький, 53 года, с 53-го года, ну нет, совсем. После этого родственники забрали нас, вот эти 2 недели в лагере, они вот прошли вот именно таким
образом. Кто-то рассказывал, там писал в комментариях, что давали деньги какие-то подъемные. Я не знаю, может быть, это первым переселенцам давали до 93-го года, по-моему, там даже права меняли бесплатно. Возможно, такое было. У нас ничего этого не было. Права я уже пересдавал, я платил за это. Никакой помощи мне, ладно мне, я как бы там, да, как ауслендер приехал, как иностранец, статус, потому что я фамилию, вернее, национальность взял русскую, и мне сказали, все, раз ты русский, ты не немец, ты, значит, неважно, там, корни твои или что, хочешь быть русским, будешь иностранцем, статус иностранца, 8 параграф. Но мне как-то жил с 8 параграфом, вообще абсолютно все равно это, потому что разницы нет. Я вообще отказался сейчас от гражданства немецкого, потому что оно мне не нужно. То есть, я жил так, жизнь так сложилась, мы уехали, нужно было в 90-х уезжать из Казахстана. Вот. И, в общем-то, оставаться там одному, без родителей, вообще без никого, тоже резону никакого не было. Поэтому, да, жизнь так сложилась, уехали. Когда уже у меня образовалась своя семья, вы знаете, те, кто смотрит наш канал, уже родились дети у нас там. Когда они пошли в садик, когда пошли в школу, началась вот эта голубая повестка вся радужная. И знаете, как Лукашенко говорит, развели голубятню. Я понял, что все, надо детей увозить, потому что ты не можешь сказать, мои дети не пойдут на этот урок, мои дети не поедут в эту классную поездку. Потому что это классная поездка, вот мы с учителем разговаривали, а как она у вас проходит? У нас был русский немец, переселенец. Он в Сибири был учителем и, переехав в Германию, тоже переучился, там, выучился и стал учителем. Он говорит, я не имею права ничего. Мне сказали, у тебя предписание такое, вы приехали, ночевка, ты спишь отдельно, пацаны в этой комнате, да, там, скажем, девчонки в этой комнате. Если они хотят ночью перейти из этой комнаты в ту или из той комнаты в эту, ты мешать не должен, потому что они имеют на это право, а ты не имеешь права их остановить. И он говорит, что они там вытворяют, говорит, я не имею права им ничего сказать, хотя, говорит, я с ними постоянно ругаюсь, они говорят, будете ругаться, мы вас уволим, потому что вы, той закалки советской, а у нас здесь такого нет. Но я понял, что у меня 4 детей, это буду я за каждого так вот сходить там, и с пулеметом надо будет скоро ходить туда, чтобы отвоевывать это все. Нет, это дело так не пойдет. Ты не имеешь права, говорят все, мы живем в демократии, в свободной стране, но в этой стране ты видишь, что демократия только для богатых людей, и права защищаются только права богатых людей. В целом, конечно, да, так, в каких-то мелочах, в каких-то там где-то, да, можешь где-то что-то там добиться. Я не хочу сказать, что прям все прям бесправные. Нет, но коснись что-нибудь посерьезнее, там тоже бесправный человек. Вот, поэтому, друзья, не знаю, мы уехали и ни разу не пожалели. Вон сейчас смотрю, караси прыгают в озере. Как это здорово. Надо сюда приехать. Ух ты, смотри какой. Опять, он красавчик. Поэтому, что может это заменить? Это заменить ничего не может. Красота и свобода. Я сейчас вот могу приехать сюда и закинуть здесь удочку и просто посидеть порыбачить. Вот сейчас на том берегу мужичок рыбачил, столько рыбы поймал, уехал. И все, ничего ему не надо. Никакой Ангельшайн, как в Германии, нужна специальная книжка. Я тоже там учился, этот Ангельшайн делал. Ой, дурдом. Не знаю, мне это все кажется, это такая глупость. Поэтому, друзья, если вас что-то еще интересует, у меня очень много разных историй из жизни в Германии. Вы пишите, и я вам буду рассказывать. Очень много разных историй. Если вам это интересно, я буду вам это рассказывать. Если вам понравилось видео, друзья, поставьте, пожалуйста, лайк. Это очень важно. Если смотрите нас на Рутубе, есть возможность поставить лайк и прожать ракету. Ракета отправляет наше видео в топ. Из Германии наш канал можно поддержать по PayPal. У нас есть телеграм-канал, подписывайтесь, будем вас ждать, будем очень рады. Там идет ежедневное общение с вами, то есть там вы будете видеть какие-то фотографии, наши какие-то поездки, наши там, что мы готовим блюда, о чем мы разговариваем. Сможете просто нас видеть вживую ежедневно. Поэтому мы вас будем ждать на нашем телеграм-канале. Также у нас есть Zen Premium, и там наши видео выходят в первую очередь. Потом они заливаются уже на YouTube. Те, кто не может смотреть YouTube, смотрите нас на Рутубе, смотрите нас в Телеграме. В Телеграме я эти видео тоже скидываю, потому что некоторые вообще нигде не могут смотреть, смотрят нас только в Телеграме. Спасибо, что были с нами. Всем всего доброго. Пока-пока.